Здравствуйте, друзья! У меня в руках держатель с эластичным прижимом. Он подходит для фиксации различных предметов круглого сечения с диаметром от 15 до 50 мм. Конструкция состоит из корпуса, облитого мягкой вставкой, эластичного прижима, адаптера, подходящего под все замки Борика Фастен и ручки гайки. Корпус вместе с установленным предметом может вращаться вокруг оси адаптера. Наклонное шлицевое соединение имеет шаг наклона 7,5 градусов. Основные шлицы изделия 27,7 градусов, что позволяет дополнить его удлинителями с теми же шлицами. Благодаря этому можно выбрать удобное положение зафиксированного предмета. Адаптер можно зафиксировать в любом замке Орика Фаста. Корпус изготовлен из жесткого эластичного полиуретана. Внутренняя ставка из мягкого полиуретана. Прижим из мягкого эластичного полиуретана. Остальные части изделия изготовлены из армированного стекловолокном полиамида. Также в ассортименте представлен более компактный аналог без функции наклона. Я лично гарантирую качество всей производимой продукции компании Borica, потому что я являюсь единым вдохновителем, создателем, а также активным пользователем продукции.